Ты помнишь, Алеша, дороги Смоленщины? Как шли бесконечные злые дожди, как к рынке несли нам усталые женщины, прижав, как детей от дождя их к груди, как слезы они вытирали украдкою, как вслед нам шептали «Господь вас спаси!» И снова себя называли солдатками, как в сталь повелось на Великой Руси. Слезами измеренный чаще, чем верстами, шел тракт на пригорках, теряясь из глаз. Деревни, деревни, деревни с погостами, как будто на них вся Россия сошлась. Как будто за каждой русской околицей, крестом своих рук ограждая живых, всем миром сойдясь, наши прадеды молятся за в Бога неверящих внуков своих. Ты знаешь, наверное, все-таки родина не дом городской, где я празднично жил, а эти проселки, что дедами пройдены, с простыми крестами их русских могил. Не знаю, как ты, а меня с деревенской дорожной тоской от села до села, со вдовьей слезою и песнею женскою, впервые война на проселках свела. Ты помнишь, Алеша, изба под Борисовым? По мертвому плачущий девичий крик, седая старуха в солопчике плисовом, весь в белом, как насмерть одетый старик. Ну что им сказать, чем утешить могли мы их? Но горе, поняв своим бабьим чутьем, ты помнишь, старуха сказала: «Родимые, покуда идите, мы вас подождем». «Мы вас подождем», — говорили нам пажити. «Мы вас подождем», — говорили леса. Ты знаешь, Алеша, ночами мне кажется, что следом за мной их идут голоса. По русской традиции, только пожарища на русской земле разметав позади, на наших глазах умирали товарищи, по-русски рубаху рванув на груди. Нас пули с тобою пока еще милуют, но трижды поверив, что жизнь уже вся, я все-таки горд был за самую милую, за горькую землю, где я родился, за то, что на ней умереть мне завещано, что русская мать нас с тобой родила, что в бой провожая нас, русская женщина по-русски три раза меня обняла.